Порой мне не хватает слов, чтобы описать любовь словами. И даже сотням голосов не выразить все чувства к маме. На свете сердца ближе нет, чем материнское, родное. Оно всегда найдет ответ, поймет, где ты и что с тобой. И как бы ты ни обижал, тебя поймет, услышит мама. И что бы ты ни сказала, она обнимет, скажет: ладно. Для матери ребенок дар, а для ребенка мать награда. И если ты семью создал, то что еще для жизни надо? Спасибо, мамочка, тебе за все труды, что ты вложила, за мое детство, как во сне, за каждое твое счастливо. Ведь я дышу, живу, учусь благодаря твоим стараниям. Так часто за тебя молюсь, не акцентируя внимание. Мне так с тобой повезло, ты мама лучшая на свете. И что бы ни произошло, с тобой рядом твои дети. Спасибо.